Потоки сообщений из-за рубежа, поступающих сейчас на наши редакционные телетайпы, бесспорно, центральное место занимают отклики и комментарии в связи с принципиальной договоренностью между Советским Союзом и Соединенными Штатами о ликвидации ракет средней дальности и оперативно-тактических ракет. Как вам уже сообщили сегодня, этой теме посвятил свое очередное еженедельное радиообращение президент США Рейган. Он охарактеризовал советско-американскую договоренность как крупное событие и выразил надежду подписать осенью этого года во время встречи на высшем уровне подлинно исторический договор с Советским Союзом, в соответствии с которым будет ликвидирован целый класс американских и советских ядерных ракет. По-прежнему весь мир с тревогой следит за напряженной ситуацией в Персидском заливе. Пока новых тревожных сообщений оттуда не поступало. Однако напомню, что продолжается наращивание военного присутствия стран-членов НАТО в заливе, и в частности сегодня к обходу в Суэцкий канал прибывают еще 3 итальянских военных корабля, направляющиеся в Персидский залив. Есть еще одна проблема, которая, судя по сообщениям, поступающим в редакцию, волнует мировые активы. Здравоохранения США Эверетт Коуп выступил с довольно пессимистическим заявлением о том, что лекарство против СПИД может никогда и не будет создано, так сложен вирус этой болезни. Любопытная информация из Нью-Йорка. Влиятельный и весьма осведомленный журнал для бизнесменов Fortune опубликовал список 132 ныне здравствующих в мире миллиардеров. Его возглавляет султан государства Бруней. Это самый богатый человек в мире, его состояние оценивается в 25 миллиардов долларов. Оказывается, он богаче даже самого короля Саудовской Аравии Фахда. Attention please, Armenian delegation from Los Angeles taking part in the international symposium devoted to Armenian culture and literature are asked to go to the round hall to meet with the organizers of the symposium. Дамы и господа, приветствую вас и желаем приятного путешествия по Армении. Позвольте вначале познакомить вас с некоторыми справочными данными об Армении и ее древней истории. Слово «Аримайя» впервые упоминается в надписи
оставленных персидским царем Дарием в 516 году для нашей эры. Аримаин так называли народ, проживающий на территории, которую позже Геродот назвал Армией. Широкие культурные связи с различными народами, особенно с греческими, дали толчок к созданию армянами собственной высокой культуры, послужившей основанием тому, что их стали называть европейцами в Азии. Месрок Маштоц, одна из выдающихся личностей многовековой армянской истории, с его именем связано создание армянского алфавита в самом начале V века. Золотым периодом армянской истории является время со второй половины V века по первую половину XI. Столицей Армении тогда был город Ани, город 40 ворот, 100 дворцов и 1000 церквей. Армения – музей под открытым небом. И мы рады приветствовать тех, кому не страшны расстояния и тяготы долгого путешествия. Площадь нашей республики 30 тысяч квадратных километров, количество жителей 3 миллиона. На древней карте Армения окружена морями, черной, каспийской и средиземной. Издревле славится Армения высоким уровнем архитектуры, самобытными произведениями живописи, литературы, музыки. Сегодня в столице Армении Ереване, основанном около 2800 лет назад, действуют самые современные научные учреждения, центры культуры, которыми заслуженно гордятся ереванцы. Дамы и господа, еще раз приветствуем вас на нашей древней земле и желаем приятного путешествия. Thousands of tourists come to Soviet Armenia from many countries. What attracts them in this faraway land? Historical autogenes or natural contrast? Contact with an ancient civilization or present day reality? The artist Joko King said about Armenia, if I were asked which land on our planet is the most fascinating, I would name Armenia first of all. Armenia, which can well be called the most fascinating, where there are those who do not feel comfortable. Armenia covers an area of about 30,000 square kilometers and has a population of about 3 million people. Ancient lands of Armenia are so defined that they are not under cosmic the Black Sea and the Mediterranean. For centuries, քոք ենք ապրում ես երկու հավաբունը, եսի տուն ասել չի կարելի, որտեղ հեչ նման չի տանը, ամբողջ կռիսները սաղ դուրս են եկել, ես փոքր երեխան չգիտեն ոնց պահենք, երեխու համար կրավատ հնարավորություն չկա, դնենք ստիպած մեծոցնենք, դնեն որ մեր հետ քնի, գետնին կիսրալիս ա քնում, ես կրավատին ես ու ամուսինս ենք քնում, դուր չկա որ փակենք, վերջը երիտասարդ ընտանիք ենք, մենք ենք բարեկամություն ուզում, գալ գնալ ուզում, բայց ոչ մի հնարավորություններ չկա, ինչ ասեմ, այնպես որ ապրել չի կարելի համարել ապրել, մենք չենք ապրում, եթե ոնց կարանք մենք շատ երեխաներ ունենանք, երբ տեղ չկա, հնարավորություն չկա, ինչի չենք ուզում, մենք էլ ենք ուզում ունենանք մեծ ընտանիք, մենք էլ ենք ուզում ամեն հարմարություններով, ամեն ինչով, բայց չունենք ոչ մի հարմարություն, ոնց ունենանք, ինչ պայմաններով բերենք, ես երեխեն միջև 5 ամսական ծնված օրվանից հիվանդանոցներում ա եղել, հնարավոր չի եղել ապրել, փեջ չի լինում դնել, փեջով տաքացնել, մենակ պլիտան չի տաքացնում երեխեն հետ հոգաբորբով, միջև 5 ամսական պարտեց հիվանդանոցում, հիմա նորից ձմերա գալու էլի վախենում են, թե ոնց պետք է ապրեն, ինչ պետք է անեն, որ հիվանդանոց չեն գնեն, ինչ ասեմ, չգիտեմ որտեղից սկսեմ, այնքան դեպքեր ա եղել, մեր միջև էլի վեճեր ա եղել, այլ հասել այն բանի, որ մեր մեջ էլ ա բաժանություններ ստեղծում, որ հնարավոր չի ապրել սենց վիճակ. Thank you.
Señoras y señores, les invitamos a los especialistas que han llegado de España y América Latina para la participación en el Simposio del Arte y Literatura Armenia de la Edad Media, que pasen para la sala del primer piso.
Máquina manda música, esquece de mí. Sirene escucha música, gato poli. Máquina manda música, sirene que sí. Ya su mano la música, gato poli. Ya si no le quieres me no voy. Una stan haya de que sirene que sí. Por el caer a tus ojos me va a querer sí. Pero haya de que sirene va a decir aquí. Máquina manda música, esquece de mí. Eles com clamor, saga popolinho. A tira maravilha, o vizinho é pezinho. E a suma no lamu, e macropoli. Samenin kestan meçin iç sonu destare kalması miçevni estanı çaldım etsiz. Bu çağın çağı, tarin taser kamis, vedroner et vernetsiz, çürük kalım enk pelun, tanım enk tapım enk, voç tuvalet unenk, voç kanalizasya unenk, voç kalkin tun unenk, tunu pula gali gökneriz, pajarın gav tunus var var, kak soveti tekan naretsin, pajarı kamam nekav, hazar manet pogerudun, vol tuk teyir, vol hayır ok et marti tunu pajarandı. Yesel çüneyi, çıkaracağı. Տարի է տենցել մնաց վարված տունը։ Պատերազմի մասնակից մարդա կույրացերա նստելա տունը, ոչ մի օգնություն կա, ոչ մի հնարավորություն ունենք, ինչ, պատմելու բան ունենք որպատ։ Ահ, տրավորում են էլի, մեկը Պոլինա քնում, մեկը Սեղանի ա քնում, մեկը Կրավատի ա քնում, մեկը Դուսնա քնում, հլա հիմա ամառա սաղ Դուսն ենք քնում, էկուս ձմեռը սաղ իրաշալա քնենք, երկու թորս գնացել են, բանակեկել են, հիմա ուզում են ամուսնանա, որ է բերեմ թազա հարսին պարգությունը, ում տոսը կնցնում, հնարավորություն չկա ապրել ստեղ, որ մի պուջուրեր բում ենք սարկում, մեր ծախսով ասենք սարկենք, ոնց ոսած բան, ռայսավետը կալիսա, Միլիչան կալիսա, Թաղայինը կալիսա, Կոմիտեն կալիսա, իրավունք չունենք սարկելու, այնա դա ինչ անենք, 25 անց մի 40 քառակուսի մետրի մեջ ապրում ենք.
в Днепропетровске. В первом тайме матча Днепр со счетом 1-0 выигрывает у Шахтера. Thank you.